Раз, два, три. Что, ребятки, всем привет. Привет, так сказать, жители Ютуба. Приветствую на моем канале. Всех. Секундочку, ребятки. Немного отрубим звук. Здорово. Ужасы. New Gamer, hello, my friends. Элкрак, здорово. Всем привет, друзья. Так, у нас SnowRunner. Продолжаем симулировать, так сказать. Джек, привет. Ну, погнали. По машинам. Так. Все работает, все системы пашут. Так, по заданию давайте пройдемся сразу же. И в путь. Ремонт зданий, вернее. В Зимнегорске стоит заброшенный много лет назад склад. Мы решили занять его и привести в порядок. Поможете доставить на место стройматериалы? Конечно. Так, Зимнегорск. Стройматериалы. Угу. Блин, надо доехать туда еще. Так, подожди, стоп, гайс, сорян. Я же еще овраг не прошел, кажется, до конца. Что-то я забыл совсем про него. Хотя тут вроде заданий больше нет. Только вышку открыть. Давайте сейчас быстренько сделаем это. Спасибо за лайк. По-быстрому. Ну, надеюсь. Надеюсь, это будет быстро. Спасибо, New Gamer. Sandman. One like, one love. Кстати, я хочу выразить поддержку братского народу Белоруссии в их борьбе с диктаторским режимом Лукашенко. Живи Беларусь, как говорится. Ой-ой-ой, куда я съехал? Что-то я совсем забыл про эту локацию. Бэйн.
Спасибо, дружище. Спасибо большое. Здорово. Кстати, я видел, что вышло Horizon Zero Dawn. И, возможно, мы его скоро будем проходить. Но опять же не точно. Что-то говорят, он сыроват еще, не оптимизирован. Поэтому не будем спешить, подождем, когда выйдет патч. И тогда уже можно будет окунуться в этот замечательный мир постапокалипсиса. Кстати, у меня цистерна сзади. Ладно. Так. Здорово, Майкл де Санто. Франклин, Клинтон, Тревор, Филлипс. Спасибо. Сейчас, ребятки, откроем вышку. Надо с оврагом закончить этим. Может быть, какие-нибудь улучшения есть? Полезные. Так, как-то ему тяжеловато. Да, сейчас у меня мысли... Все мысли о Беларуси. Потому что то, что вчера происходило, и позавчера, это просто... жесть. Просто дело такое, что это наше ближайшее будущее, как мне кажется. Поэтому нужно внимательно следить за этим. Блин, нет. Проклятая ветка. О, доехали, кстати. Ну вот, кстати, улучшений. О, но здесь 2 улучшения. Так, здесь
И здесь. Давай от меча. Граница. Забагованная. Так. Надо, короче, отцепиться от этого прицепа. Отцепиться от этого прицепа и ехать навстречу новым приключениям. Давай, карета, быстрее. Ты уже быстрее в Зимнегорск попасть. Так, что это у нас? Что за прелесть? О, движок, кстати, для туза, для степа и для зика. Но это все мимо нас. Нам не подходит. Может, около берега будет что-то полезное? Прекрасно справляется. Ну, пока что. Да, прямо один в один, как наша голубинка. Эй! Давай, жми на газ. О, где ворон? Так, у меня есть ворон. Это Воронград. Где-то другой ворон. ТЗ. Так, ладно, что все здесь закончили. Побочки не будем выполнять. Может быть, когда-нибудь потом. Кстати, Воронград. Это Воронград. А там Ворон АЕ. Да. Да. Блин, а где подвеска для тайги? Хочу тайгу. Ладно. Вернемся к нашим баранам. Ремонт зданий. Зимнегорск. Так. Карьер. Да. Зимнегорск. Как мне туда добраться и что нам нужно для этого? Надо доставить в гараж Зимнегорск бетонные плиты и топливо. Вопрос. Там есть все это дело?
Здесь есть карьер, есть топливо, есть бетонные плиты, я так понимаю. Да, бетонные плиты здесь есть. Короче, давайте чекнем, чтобы не попасть в просак. Сейчас у нас есть для этого прекрасный БТР. Погнали. Погнали в Змеегорск. Откроем эту карту. И посмотрим, что там есть. Прекрасно понимаю, почему такой онлайн. Очень прекрасно. Потому что я вчера был... Нет, я вчера сидел в Телеграме до 3 ночи. Смотрел события в Белоруссии. В Республике Беларусь. После стрима обязательно продолжу это делать, потому что, ну... Это исторические события, поэтому об этом надо знать. И мысленно готовиться к таким событиям в России. Если, конечно, что-то другое не произойдет. Сверхъестественное. Не, БТР прекрасен. Если вы мне дали в начале карты, если бы можно было цеплять к нему прицепы. О, игротека. Здорово. Спасибо, что заглянул. Спасибо, что ты здесь. Спасибо. Зимнегорск, кстати. Да я, старичок, рассказывал про исторические события, которые происходят в Украине, в Белоруссии. Вчера следил за этими событиями до 3 ночи. Переживал. Так, ну что, склад. Эх, не показывай, что есть на этом складе. Ладно, сейчас откроем вышечку. И дальше уже по плану. Блин, еще бы... Бенц найти, Бенц. Тоже следил. Да вот я сижу и все мысли просто об этом. Я вчера следил, сегодня весь день смотрел Телеграм. И, ну, рассказывал как раз перед тем, как ты заглянул, что нам нужно примерно готовиться к таким же событиям. Там жестче, чем в Украине, да. Там уже очень жестко, очень жестко. Батька, который 26 сидел на своем троне, просто так не отдаст. Власть в стране. Как он выразился, любимую, его любимую. Сумасшедший. О, кстати, улучшение. Какая интересная карта. Это что, типа завода?
Может, что-то полезное и интересное есть. Какая-нибудь техника. Не вижу. Так, ладно, мне нужно топливо найти, по идее. Прицеп. Таракан улетел на вертолете, а сам натворил солдат. Да, да, так они такие диктаторы конченые. Ах. Самое опасное это то, что если в такой момент, если протестующие все-таки смогут как-то справиться, не знаю, вытеснить всех этих отбитых карателей, ОМОНовцев, то, то наш вождь, так сказать, может братскому народу, не братскому народу, а своему другану помочь и ввести свои батальоны карательные. Так, что не хватит? Не хватит топлива 90 литров. Так, у меня там друг. Я ему написал, молчит. Походу, там до сих пор интернета нет. Ну, я посмотрел в Телеграме. Читаю этот Нехту Телеграм. Ну, вернее, Телеграм-канал. У них часов 6. Все отрубили наглухо. Весь мобильный интернет. В Минске. Жестко. Но если он горячей крови, то определенно он на улице сейчас. Виктор. Привет. Спасибо. Не знаю, будем следить. От нас ничего не зависит, будем только держать кулачки, чтобы ничего не случилось. Так, ну если он боец ММА, то не знаю, если он профессионал, то ХЗ, может быть, даже он воздержится от столкновений прямых. Ну, будет как саппорт, помогать, возможно. Ну, в активную фазу, по крайней мере, сейчас он не будет лезть, как мне кажется. А уже когда почувствует, что перелом на стороне протестующих, митингующих, то, возможно, уже люди, ну, больше подключатся к этому. Также и те же самые милиционеры и военные примкнут к протестующим, когда увидят, что карателей все меньше и меньше. В общем-то,
Они сами это пишут в телеграм-каналах. Как раз таки. То, что они бы... Стоп, это ж тачка была какая-то. Что они бы и с радостью примкнуть, но пока что не видят. Когда будут на улицах, ну, 100-тысячные, например, акции, ну, протестующие, количество человек, то они без проблем сложат щиты и примкнут. Что-то я еду и офигеваю, какая тут дорога жесткая. Как я сюда поеду на своем грузовичке. Блокирую сообщения мои тебе. Кто блокирует? Найтбот, что ли? Сейчас, секунду. Посмотрю. Я вроде это... Все настройки отрубил, но... У Найтбота. Бесячие. Не должен блокировать. Так, надо, короче, открыть вышку и... Кстати, ты можешь держать меня в курсе, потому что я пока не могу читать телеграм. Так, что у нас тут? Улучшение найдено. Так, похоже, мне придется везти в Зимнегорск. Все-таки мне придется везти в Зимнегорск. Вот, дорога есть. То есть не обязательно мне через эти ебеня ехать. Тут есть хорошая короткая дорога, прямо в склад. В идеале бы да как-то доехать до дороги на этом, на Татарине. Ну да, это я читал про Тихановскую. На что на нее оказывали давление. Там даже по видео было видно. Так, а что по поводу Коржа, я хз. Чего он так сделал? Так, блин, алло, а где заправка? Тут что, заправок нет, что ли? Так, стоп, гараж прицепов, оборудование. Брошенная машина.
Каски? Здорово, мужик. Спасибо. Спасибо за твой роскошный лайк. ТЗ, может где-то здесь есть. Ладно. Блин, без бензина вообще печаль. Так, перебираемся на... Перебираемся в карьер. Карьер. Так, мне нужны бетонные плиты и топлячок. Не знаю, может быть это по поводу коржа, может быть тоже как-то кто-нибудь попросил его сверху. У него же тоже большое количество поклонников, вернее, белорусских. Может быть попросили так, поднадавили. ТЗ. Всякое может быть. Я тоже это видел, видос этот, но как-то там все размыто было. Может, я такое видео смотрел? Так, и возможно я не туда поехал. Боже же тоже такой чувак, он же все понимает. И... Да. И возможно вариант, что и реально попросили. Да ё-моё, ну серьезно, я что застрял? Эти чертовы пенечки. Я у кого-то видел на видосе, какой-то блогер показывал, мельком так показал, я не разглядел шевроном, то есть что там нанесено. Не, ну это супер палево было бы, если бы вот так вот. Бля, что происходит? Если бы они с русским флагом бы отметились, это как провокация. Получилось бы. Не, сейчас выйдем. Сейчас выйдем. Просто телега зацепилась. Да блять. Зацепилась за пенек. Зараза. Короче, ладно, хер с этой телегой. Найдем новую. Там уже непонятно. Может даже ЧВКшники. Те же самые. Вагнеровцы. Навряд ли они сейчас будут отправлять регулярную армию нашу. Как вариант, реально ЧВКшники. Пригожинцы. Мерзкие.
Кстати, надо, по идее, вот этот трак поменять. Я же застряну на нем. Да, лучше бы Лукашенко отдал все-таки победу 9 числа. У него даже, возможно, был шанс спасти свою шкуру. И какую взять подешевле? Да, Лукашенко не ожидал, наверное, что вроде типа спокойный, ну, спокойно идет народ у него, а как оказалось, все иначе. Здорово, Колян. Спасибо, спасибо, что заглянул. Опасные разговоры? Да, обычные разговорчики. У меня маленький канал. Никто меня не услышит, кроме вас. Не, навряд ли, если бы все-таки он бы отдал бы власть Тихановской, они бы вряд ли стали бы расстреливать его. Судили бы максимум. Так, мне надо ехать до заправки, до АЗС. Более они даже вроде говорили это когда-то в своих речах, что не будут трогать. Не, ну это не всплывает, это давно известный факт, как он расправлялся со своими оппонентами. Смоки Смок, что скажешь? Стоит ли мне заменить автомобиль или попытаться ехать на нем в Зимнегорск? Да какая медийная личность, я микроскопический блогер, ну не блогер даже, стример. Да-да-да, видел, как они это. Они еще это которая запись, где они матерились, да? Спины ихние. Да-да, видел. Потом они еще в микроавтобус высадились. Я все видео практически смотрел вчера, так говорю, до 3 часов. Офигевал. А, ты еще не играл? Я уже думал, ты все прошел.
Просто я переживаю за вот этот рак, что он цепляется за все подряд. Чтобы не пришлось мне менять эту лошадь в районе Зимнегорска. А, скоро тебя догоню. Ну, да, быстрее бы. А, понял. Понял, давай, Колян, тогда подтягивай свою квалификацию. Подучим матчасть. Как, кстати, там с коронавирусом у вас? Все обошлось? Так, ты че не поворачиваешь, алло? Так, топливо. У нас, кстати, растут цифры по коронавирусу в Пермском крае. И зараза не уходит. А, все хорошо. Хорошо. Так, здесь я не заеду? Или заеду? Не буду рисковать, как-то выглядит не очень. Не, я поехал, если бы подвеска была хотя бы повыше немножко. Давай, хорошо, давай, Колян. Удачи. Удачи сдать всю твою переквалификацию. Ну или нет, повышение квалификации, наоборот. Так, я застрял на маленьком камушке. На маленьком камушке. А нет. Размером с колесо. Спасибо, хорошо. Буду беречь. Давай, удачи. Так, аккуратно заползаем. И не туда. А нет, можно съехать.
Да, друзья, не забывайте про лайки. Послушайтесь Смолка. Так, а как не заехать туда? Какой неприятный заезд. Не хотелось бы мне еще один прицеп потерять. Твою мать. Сергей, добрый вечер. Спасибо. Спасибо, что донесли свой лайк. Нет, нет, я холостяк, холостяк. Как-то не довелось найти нормальную девицу. Да куда я еду? Нет, тут я не буду съезжать. Хотя, не буду, я воткнусь. Просто видишь, в такой стране живем, когда хотелось бы понимания, что будет завтра, а такого понимания нет, поэтому я хз. Как заводить семью, все это так сложно. Наконец-то доехали. Так, мне нужны был плиты. Как раз. Блин, кстати. Идеально. Так, теперь что? Мне отсюда выбраться. Пробовать вперед. Да, семья — это большая ответственность. Интересно, а я сюда влезу?
Так, что теперь направо, что ли? Нет, почему направо? Мне налево. А, вот надо как-то на верхнюю дорогу вырулить. Слышу, что в Башкирии? Ну, да. Я же в Телеграме сижу, во всех оппозиционных чатиках. А нет, не получится заехать. Так, в смысле, что мне придется крюк делать? Это бред. Попробуем все-таки направо. Я, конечно, не углублялся, я так видосы видел, что они там защищают гору какую-то. Типа там какой-то то ли завод, то ли что, хочет разрабатывать ее. А люди встали на защиту этой горы. Блин, мне бы стол был в другом месте, а. Я бы тоже хотел бы уже как-то расслабиться и уже не знать всего этого и жить на нормальной, спокойной стране, ну, в нормальной европейской стране, уровне европейской страны. Но приходится. Сворм, здорово. Короче, мне не получается повернуть направо. Я, конечно, пытаюсь, но из-за моего большого носа не получается. Так, а что делать? Пробую все-таки направо повернуть. И второй поворот. Да-да-да, Сворм, я сейчас в карьере маюсь. Пытаюсь вылезти. Сварм, прости. Сварм. Фамилии ты бываешь не знаешь, как читать, а никнеймы тем более. Эх, так бы мне морду повернуть с помощью этого столба. Я не поверну, я сцепление теряю. У меня передние колеса просто болтаются в воздухе. Да я уже понял. Ну, вернее, увидел уже, что не получается. Просто обратно-то... Сейчас, секунду. Получается обратно... А! Тут еще один подъем есть. Показать вид салона? Пожалуйста. Тут все просто чинно и благородно. Ну вы поняли. Здесь я тоже не залезу. Здесь я тоже не залезу.
Неправильный я грузовик выбрал для этого задания. У меня, конечно, мощный супер тяговитый, но из-за того, что ужасная подвеска, плюс отступающий нос у него, придется разворачиваться. Не, ну почему? Тут вроде все есть. Подстаканники, смотри. Место под семечки, 2 бардачка. Так. Задняя полка, шикарная, смотри. Плафон. Вентиляция. Еще один бардачок. Наверное, даже кондей есть. Но я не вижу. Ну, кстати, да, тут, смотри, именно кожа, текстиль. Вот такая, полутоп, можно сказать. Короче, ладно, сейчас придется крюк делать. Ну, извините, микроволновку не в каждый грузовик ставят. Тем более, если нормально трасса европейского уровня, то через каждую, я не знаю, километров 30 или 50, ну нет, 30, наверное, должны стоять всякие кафешки и, ну, придорожные, и кемпинги. Поэтому с этим все нормально. Ну, те же самые супермаркеты 24/7, которые работают. Это у нас дальнобойщикам приходится возить целый дом с собой, чтобы как-то чувствовать себя комфортно в дороге. Там и холодильник, и микроволновка, и все что угодно. И целый спальник с собой возят, даже жену с собой берут. А если бы у нас был бы уровень Европы, то это бы всего не понадобилось. Поиграть немного видом из салона. Я просто не чувствую габаритов. Давай попробуем. Если бы я бы за рулем, ну если бы у меня руль бы, возможно бы как-то я еще почувствовал бы с рулем бы. Как будто плывешь над грязюкой. Я даже могу посигналить. Так. Не уехать бы обратно. Как на стрим подсказки поставил. Как там есть функция в студии в твоей. Там подсказки можно поставить, конечные заставки, все дела. В творческой студии. Серега К. за политику. Ладно, простите. Так, секундочку. Так, как не выехать отсюда? А, блин, идиот. А как на стриме, хз? Так вроде там то же самое все.
Там просто нужно немножко порыться в настройках. Там совсем чуть-чуть. Там, можно сказать, все на виду. Все на поверхности лежит. Короче, я полбака искатал уже. Полбака искатал. И там еще нету топляка нигде. Блин, зараза. Хотя нет, мы же там прямо около склада должны выкатиться. Ты с телефона стримишь? Тогда, блин, я тебе не посоветую. Потому что с компьютера, говорю, все проще. Все интуитивно. А с телефона я даже не могу себе представить, как там ты разбираешься. Там, наверное, да, немного функционал урезанный. Ну, вернее, может даже не урезанный, а так расположен компактно, что не разберешься без пол-литра. Давай, подрубим опять вид из кабины. О, какая-то тачка стоит, кстати. Это тачка. Вездеход. Доброго вам денька. Тут у нас авария случилась. Второстепенка, кстати, жирная, на 430 очков. Хорошо бы потом ее как-нибудь сделать. То, что капота нету, это круто, кстати. Обзор идеальный. Зимнегорск. Да, супер. Как раз около склада. Около склада появились. Никелодиан. Привет, дружище. Интересно, кто тут тачки бросает? Или может их медведи скушали, пока по нужде ходили? Ну почему нет? Тут такая карта, смотри, это ж тайга. Сидел, ну вернее Таймыр. Отошел. Ближайший кусток, лесок, кусток по нужде и пропал. А машина так и осталась. Бесхвостная стоять. Е-бой. Даже уровень поднял. Ремонт зданий. Отлично. Рабочие уже приступили. Спасибо за помощь. Никелодиан, извини, что так долго не заходил к тебе. Да, ничего страшного. Это не Америка? Нет, это Таймыр. Родные края, родные просторы. Российская Федерация, Таймыр. Так, 840 очков и 7500. Найс.
Так, что у нас дальше по задачам? Так, новый причал есть. На 1000 очков аж. На 1000! Так, и что еще есть? Еще есть геологоразведка. Вот надо, по идее, вот это сделать. Геологоразведка. И улучшение зацепить. Только мне надо тайгуста пригнать. Давайте сделаем это, а потом уже все остальное. Да, гайс? А, еще же надо это. Бензин где-то нет. Вышки, по идее. Так, сейчас, секундочку. У меня 143 литра. Если заправлю тайгу, изгоняет до вышек. БТР, ну, я его нашел, да, во враге. Ну, или где он там был, сейчас скажу. Да, во враге. Там была миссия. $150 литров. Хватит не доехать до вышки следующей. Сюда. И... Так, стоп. В смысле гараж открытый? Вот это прикол. Тут гараж, оказывается, есть. А мы что, влезем в этот гараж? Блин, офигенно. Че это, пукаю? Все, погнали. Я думал, тут гаража-то нет. Да БТР вообще хороший. Дико проходимый. И лютое имбище. Только обзор маленький. Из кабины, из салона. И тут прям везде машины. Жестко. Блин, это я бы назвал бы не карта не Зимний Горск, а Грязигорск. Бита слона? Да тут жить можно. Сзади сиденье.
На человек 6, наверное. Ну, 5. Лючок. Вентиляция. Аптечка. Да, дом на колесах целый. Да, не знаю, запах такой, что твои легкие, наверное, сразу восстанавливаются моментально после какого-нибудь города, например, загазованного. Наполняется кислородом и свежестью. Девственная, ну, да, можно так, можно так сказать. Кристально чистые. Опаньки. Это мертвяк или? А нет. Эвакуация авто. Это задача. Тут развилка. Все правильно, прямо. Блин, тут столько железа, ё-моё. Нет, это не Россия тут изображена, потому что этого бы уже не было. Это бы уже все на металл сдали у нас бы. Блин, везет вам. У вас еще купаться можно, у нас уже погода все. Сдалась. Больше 20 не поднимается. И плюс дожди. Я вроде обещают на следующей недельке там потепление, но навряд ли уже удастся купаться. Вряд ли надо уже успеть прогреться, вода. Да, ну блин, тебе можно только позавидовать. Там такая природа девственная, первозданная. Да. Шикарно. Так, стоп, я проехал? Что? А, блин. Да, природа там вообще просто с ног сшибать. Была бы у нас развита как-то, так сказать, инфраструктура, дороги, мосты, чтобы люди смогли без проблем добираться, то
Такой бы туризм был бы офигенный. Те места. Где замечательные заповедные места. Так, улучшения. Надо, по идее, эти улучшения собрать. Кстати, буровая как... А, еще одно улучшение. Еще одно. Уф. Так, какой-то... Че, еще один БТР? Прикольно. Аж 2 БТР дают. Так, ладно, чё, блин, улучшение. Стоит, не стоит собрать сейчас на ХЗ. Так. По идее надо собрать. Да, гайс? Так. Я все хочу найти подвеску для тайги. Там тоже запахи, только зимы очень холодные. Ну, да, я видел новости. Что найти подвеску? Просыпался от стука в дятла. Ты в лесу, что ты жил? Ну, вернее, там уже кругом лес. До маленького поселка, что ли? Надеюсь, дядька твой не целился по нему, просто так шугал. Не со зла. В начале тайги. Все, понял. Так, это буровая. Может, это подвеска, пожалуйста. Подвеска. Тайга! Ура! Ура! Короче, круто. Так, одну нашли. Хорошую вещь. Так. Сюда я, наверное, попозже, может быть. Так. Давайте попыхнемся на болото, или где мы там были на карьере. Зимнегорск. Сейчас поставим подвеску. Так, там много подобной техники бывало и Уралы, и на гусеницах. Так, я так понимаю, ты сейчас будешь это место развивать? Ну, да, наверное, там буровую надо будет строить. Но я хочу провести геологоразведку, покататься на тайге. Так, подвеска. О, наконец-то. Так, и шины, кажется, можно другие поставить, поболее. Так, 47 стоят, можно поставить 51. Так. О, дутуши, 51. Найс. Такие, поменьше, побольше. Кайф.
Шишки это хорошо. Ну, имею в виду кедровые, там всякие полезные шишки. Так, 2300. Так, больше улучшений нету, да? Ну, погнали. А, красавец. Надеюсь, он на этой подвеске устойчивый. Не хотелось бы мне переворачиваться постоянно. Так, ладно, 500 метров. 500 метров. 540. 540 метров. Сейчас определим примерно, в какую сторону ехать. Гамма. 500 метров. Возможно, сюда. Ну, мое предположение. Ну, либо сюда. Короче, попробуем сначала по этой дороге проехать. Вид из салона, сейчас, секундочку. Я хочу просто определить путь движения. В какую сторону ехать. Тут такой прямо ламповый салон с подсветкой с этой. Ну все такое минимально оформлено. Аскетика. «600 метров. Айсбекс. Спасибо. Непонятно, оно увеличивается расстояние, да, как будто бы. Может быть, они здесь? Да, не здесь, расстояние увеличивается. Стой. Спасибо. Спасибо за... вернее, спасибо, что посидел со мной. Давай. Удачки.